Мчатся тучи, вьются тучи, невидимкою луна освещает снег летучий, мутно небо, ночь мутна. Еду-еду в чистом поле, колокольчик динь-динь-динь, страшно, страшно поневоле средь неведомых равнин. Эй, пошел, ямщик! Нет мочи, коням, барин, тяжело. Вьюга мне слепает очи, все дороги занесло. Хоть убей, следа не видно, сбились мы, что делать нам? В поле бес нас водит видно, да кружит по сторонам. Посмотри, вон-вон, играет, дует, плюет на меня. Он теперь во враг толкает одичалого коня. Там верстою небывалый он торчал передо мной. Там сверкнул он искры малой и пропал во тьме пустой. Мчатся тучи, вьются тучи, невидимка луна освещает снег летучий. Мутно небо, ночь мутна, сил нам нет кружиться доле. Колокольчик вдруг умолк, кони стали. Что там в поле? Кто их знает, пень или волк? Вьюга злится, вьюга плачет, кони чуткие храпят. Вот уж он далече скачет, лишь глаза во мгле горят. Кони снова понеслись, колокольчик динь-динь-динь. Вижу, духи собрались средь белеющих равнин. Бесконечны, безобразны, мутные месяцы игре. Закружились бесы разные, будто листья в ноябре. Сколько их, куда их гонят, что так жалобно поют? Домового ли хоронят, ведьму ль замуж выдают? Бьются тучи, невидимка и луна освещает снег летучий, мутно небо, ночь мутна. Мчатся бесы рой за роем в беспредельной вышине, визгом жалобным и воем надрывая сердце мне. Безумных лет угасшее веселье мне тяжело, как смутное похмелье. Но как вино, печаль минувших дней в душе моей, чем старе, тем светлей. Мой путь уныл, сулит мне труд и горе, грядущего волнуемое море. Но не хочу у други умирать, я жить хочу, чтоб мыслить и страдать. И ведаю, мне будут наслаждения меж горести, забот и треволнения. Порой опять гармонией упьюсь, над вымыслом слезами обольюсь. И, может быть, на мой закат печальный блеснет любовь улыбкою прощальной. It's the last time when I dare to cradle your image in my mind, to wake a dream by my heart bare with exultation, try and dare to cue your love that's left behind. The years run promptly, therefore I change the world and me and you. For me you now are tired and darker walls, our dumb who died. For you your friend extinguished too, my dear friend so sweet and distant. Take farewell from all my heart, as takes a weed in a somber instant, as takes a friend before a prison will split those dear friends apart. В начале жизни школу помню я. Там нас, детей беспечных, было много. Неровная и резвая семья, смиренная, одетая убого. Но видом величавая жена над школою надзор хранила строго. Толпою наша окружена, приятным сладким голосом бывала, с младенцами беседует она. Ее чела я помню покрывала, и очи светлые, как небеса, но я вникал в ее беседы мало. Меня смущала строгая краса ее чела, спокойных уст и взоров и полные святыни словеса. Дичась ее советов и укоров, я про себя превратно толковал понятный смысл правдивых разговоров. И часто я украдкой убегал в великолепный мрак чужого сада, под свод искусственный порфирных скал. Там нежила меня теней прохлада, я предавал мечтам свой юный ум, и праздно мыслить было мне отрада. Любил я светлых вод и листьев шум, и белые в тени дерев кумиры, и в ликах их печать недвижных дум. Все, мраморные циркули и лиры, мечи и свитки в мраморных руках, на главах лавры, на плечах порфиры, все наводило сладкий некий страх мне на сердце, и слезы вдохновения при виде их рождались на глазах. Другие два чудесные творения влекли меня волшебной красой. То были двух бесов изображения. Один, дельфийский идол, лик молодой, был гневен, полон гордости ужасной, и весь дышал он силой неземной. Другой, женообразный, сладострастный,
сомнительный и лживый идеал. Волшебный демон, лживый, но прекрасный. Пред ними сам себя я забывал. В груди молодое сердце билось, холод бежал по мне и кудри подымал. Безвестных наслаждений ранний голод меня терзал. Уныние и лень меня сковали. Тщетно был я молод. Средь отроков я молча целый день бродил угрюм. Все кумиры сада на душу мне свою бросали тень. Tiens, mien, dit la fontaine, du monde a rompu le lien. Quant à moi, je n'en crois rien. Que serait-ce, ma Clémène, si tu n'étais plus la mienne, si je n'étais plus le tien? Два чувства дивно близки нам, в них обретает сердце пищу. Любовь к родному пепелищу, любовь к отеческим гробам. Животворящая святыня, земля была без них мертва, как пустыня и как алтарь без божества. Мы рождены, мой брат названный, под одинаковой звездой. Киприда, Феб и Фак румяный играли нашей судьбой. Явились мы рано оба, на ипподром, а не на торг, вблизи державинского гроба, и шумный встретил нас восторг. Избаловало нас начало, и в гордой лености своей заботились мы оба мало судьбой гуляющих детей. Но ты, сын Феба беззаботный, своих возвышенных затей не предавал рукой расчетной оценки хитрых торгашей. В одних журналах нас ругали, упреки те же слышим мы. Мы любим славу, да в бокале топить разгульные умы. Твой слог могучий и крылатый, какой-то дразнит пародист. И стих надеждами богатый жует беззубый журналист. Elegía. La alegría apagada de los años turbulentos, pesares para mí, mas como el vino, mientras pasan los años, me da más embriaguez. Mi camino es sombrío, labores y dolor, me promete el agitado mar del porvenir. Pero amigos, aún no quiero morir, quiero vivir, para pensar, para sufrir. Y sé que entre penas, ansiedades y congojas, me aguardan placeres todavía. A veces gozaré las hormanías, a veces lloraré ante una visión, y quizás en la tristeza de mi ocaso, el amor lucirá su sonrisa de adiós. Для берегов отчизны дальней ты покидала край чужой. В час незабвенный, в час печальный я долго плакал пред тобой. Мои хладеющие руки тебя старались удержать. Томленье страшные разлуки мой стон молил не прерывать. Но ты от горького лобзанья свои уста оторвала, и с края мрачного изгнанья ты в край иной меня звала. Ты говорила в день свидания под небом вечно голубым: в тени олив, любви лобзанье, мы вновь, мой друг, соединим. Но там, увы, где небо своды сияют в блеске голубом, где тень олив легла на воды, заснула ты последним сном. Твоя краса, твои страдания исчезли в урне гробовой, а с ними поцелуй свидания, но жду его, он за тобой. Долго ли мне гулять на свете, то в коляске, то верхом, то в кибитке, то в карете, то в телеге, то пешком? Ни в наследственной берлоге, ни средь отческих могил, на большой мне знать дороге умереть Господь судил. На каменях под копытом, на горе под колесом, или во рву водой размытым, под разобранным мостом. Или чума меня подцепит, или мороз окостенит, или мне в лоб шлагбаум влепит непроворный инвалид.
Иль в лесу под нож злодею попадуся в стороне, иль со скути околею где-нибудь в карантине. Долго ли мне в тоске голодной пост невольный соблюдать и телятиной холодной трюфлияра поминать? То ли дело быть на месте, по Мясницкой разъезжать, о деревне, о невесте на досуге помышлять. То ли дело рюмка рома, ночи сон, поутро чай, то ли дело браться дома. Ну, пошел же, погоняй! Hat das Leben dich betrogen? Traue nicht und zürne nicht. Mit des neuen Tages Licht ist vielleicht dein Leid verflogen. Hoffnung hege stets auf neu. Mag das heute dich betrüben. Alles, alles geht vorbei. Ist vergangen, wirst du's lieben. Когда порой воспоминание грызет мне сердце в тишине, и отдаленное страдание, как тень, опять бежит ко мне, когда людей повсюду видя, в пустыню скрыться я хочу. Их слабый глаз возненавидя, тогда, забывшись, я лечу не в светлый край, где небо блещет, неизъяснимой синевой, где море теплую волной. На пожелтелый мрамор плещет, и лавр, и темный кипарис на воле пышно разрослись, где пел Торквато величавый, где теперь во мгле ночной, далече звонкую скалой, повторены пловца октавы. Стремлюсь привычную мечтою к студеным северным волнам, меж белоглавой их толпою. Открытый остров вижу там, печальный остров, берег дикой, усыпан зимней брусникой, увядший тундрой покрыт и хладной пеною подмыт. Сюда порою приплывает отважный северный рыбак. Здесь невод мокрый расстилает, и свой разводит он очаг. Сюда погода волновая заносит утлый мой челнок. Смеясь жестоко над собратом, писаки русской толпой, меня зовут аристократом. Смотри, пожалуй, вздор какой. Не офицер я, не асессор, я по кресту не дворянин, не академик, не профессор, я просто русский мещанин. Понятно мне времен превратность. Не прикословлю право ей. У нас нова рождением знатность, и чем новее, тем знатней. Родов дряхлеющих обломок, и, по несчастью, не один, бояр старинных я потомок, я, братцы, мелкий мещанин. Не торговал мой дед блинами, не ваксил царских сапогов, не пел с придворными дьячками, князья не прыгал из хохлов, и не был беглым он солдатом австрийских пудренных дружин. Так мне ли быть аристократом? Я, слава богу, мещанин. Мой предок рача мышцы бранной святому Невскому служил. Его потомство гнев венчанный Иван IV пощадил. Водили с Пушкины с царями, из них был славен не один, когда тягался с поляками нижегородский мещанин. Смирив крамолы коварства и ярость бранных непогод, когда Романовых на царство звал в грамоте своей народ, мы коной руку приложили, нас жаловал страдальца сын. Бывало, нами дорожили, бывало, но я мещанин. Упрямство дух нам всем подгадил, родню свою не укротил, с Петром мой плащ не поладил и был зато повешен. Его пример будь нам наукой, не любит споров властелин. Счастлив князь Яков Долгорукой, умен покорный мещанин. Мой дед, когда мятеж поднялся средь петерговского двора, как миних верен оставался паденью третьего Петра, попали в честь тогда Орловы. А дед мой в крепость, в карантин, и присмирел наш род суровый, и я родился мещанин. Под гербовой моей печатью
я кипу грамот схоронил. И не якшаюсь с новой знатью. И крови спесь угомонил. Я грамотей и стихотворец. Я Пушкин просто, не Мусин. Я не богач, не царедворец. Я сам большой, я мещанин. Пред испанкой благородные двое рыцарей стоят. Оба смело и свободно в очи прямо ей глядят. Блещут оба красотою, оба сердцем горячи, оба мощную рукою оперлись на мечи. Жизни им она дороже, и как слава им мила. Но один ей мил, кого же, дева сердцем избрала. Кто, реши, любим тобою, оба деви говорят, и с надеждой молодою в очи прямо ей глядят. Эхо, бессонная нимфа, скиталась по брегу Пинея. Феб, увидев ее, страстью к ней воспылал. Нимфа плод понесла восторгов влюбленного бога. Межговорливых наяд, мучась, она родила милую дочь. Ее прияла сама Мнемозина. Резвая дева росла в хоре богини Анит, матери чуткой подобна, послушна памяти строгой, музам мила. На земле рифмы зовется она. Стихови написаны время несаница. Сан менече замру зрак, суду мрачно и суцнено, сем, что истым ритмом эно, мой часовник биодрак. Парке женско святы пане, ночи снены трепетаны, и живота мышь хитрак. Каков мито шалишь знак, что ты мучный шапот значи, прекор или лютню зрачи, что про чердах данных благ, что от мене очекуешь, зовешь или прорекуешь, хочу да ты схватим, знам, хочу смысла да ты дам. Миг вожделенный настал, окончен мой труд многолетний. Что ж непонятная грусть тайно тревожит меня? Или свой подвиг свершив, я стою как паденщик ненужный, плату приявший свою чуждой работе другой? Или жаль мне труда молчаливого спутника ночи, друга Авроры золотой, друга пената святых? Над лесистыми брегами в час вечерней тишины шум и песни под шатрами, и огни разложены. Здравствуй, счастливое племя, узнаю твои костры, я бы сам в иное время провожал сии шатры. Завтра с первыми лучами ваш исчезнет вольный след. Вы уйдете, но за вами не пойдет уж ваш поэт. Он бродящие ночлеги и проказы старины позабыл для сельской неги и домашней тишины. Stance. Avez-vous vu la tendre rose, l'aimable fille d'un beau jour, quand au printemps à peine éclose, elle est l'image de l'amour, telle à nos yeux, plus belle encore, parut d'Oxy aujourd'hui, plus d'un printemps la vie éclore, charmante et jeune comme lui. Mais hélas, les vents, les tempêtes, ces fougueux enfants de l'hiver, bientôt vont gronder sur nos têtes, enchaîner l'eau, la terre et l'air, et plus de fleurs, et plus de roses, l'aimable fille des amours tombe fanée, à peine éclose. Il a fui le temps des beaux jours. Eudoxie, aimée, le temps presse. Profitez de vos jours heureux, et c'est dans la froide vieillesse que de l'amour on sent les feux.